сегодня главный герой моего ролика — это казан и средство для очистки духовок и плит. Заливаем это средство. Я это размылю. Смотрите, что происходит. Копоть сходит просто на глазах. О-хо-хо. Как из какого-то страшного фильма. Уже видно под средством, что там ничего не останется. Вот. Красота. О, он как новый. Вау! Произошло чудо. Супер. Мне кажется, он даже грязнее был до того, как мы в нем готовить начинали. Вот такое средство от Faberlic.